Таким фокусником может быть каждый. Вот здесь, да? Да. Здесь нету. Вон здесь. Давай, сейчас угадаешь? Если угадаешь где, дам 5 рублей. Давай. И раз, два, три, начинаем. Где? Хопа, нету. И здесь нету. Подожди. Теперь последний раз. Давай, последняя попытка. И раз, два, три. Смотри, Тимофей тоже заинтересовался. Тимофей. И раз, два, три, четыре. Где шарик? Правильно. Но здесь тоже есть. Подожди.